Вітаємо всіх шановні телеглядачі на телеканалі Жовта річка. Сьогодні в нашій студії знаходяться члени ініціативної групи з питань реформування житлово-комунального господарства. Доброго дня! Активні мешканці міста разом з міською владою намагаються спільно знайти шляхи ефективного реформування комунальної сфери. Наразі керівництво жрео пропонує дві моделі реформування. Давайте подивимось, що ж пропонує влада. Что касается самих моделей реорганизации КП ЖРЭО, то есть э, их основных моделей две. То есть первое, варианты рассматриваются как отдельные ЖЭКи, как отдельные структурные подразделения. Это шесть отдельных структурных подразделений. И второе, второй момент, это где у нас будет, объединены реорганизованные жеки с 6 на 2 с реорганизацией управленческого аппарата КП в ЖРЭО вот, естественно в рамках закона для того, чтобы не сорвать и не разрушить ту систему, которая есть, вот, чтобы обеспечивать жизнедеятельность жилого фонда. Инертность наших жителей города Приводять к тому, що в принципі ініціатива как би прикперекладується на існувальну власть. От, ми поми розуміємо і ми це будемо делать, і контролювати ми будемо со своєї сторони. Ну що ж, ми почули, що пропонує влада. Цікаво дізнатися тепер вашу думку з приводу тих моделей, які пропонує керівництво ЖРЕО. Значит, мы получили две модели для рассмотрения. Первая модель это построение структуры ЖЕКов на примере города Комсомольска. И вторая модель это реорганизация административного персонала КП в ЖРО и реформирование из шести жеков в два. Так как в предложенном варианте реформирования невозможно понять, какой эффект дает каждое из этих предложений, мы взяли на себя труд, ответственность и самостоятельно провели такой анализ. В результате анализа мы получили такие результаты. Значит, нулевой вариант. 6 ЖЭКов с штатным расписанием 48 человек и фондом оплаты труда в 2 миллиона 748 тысяч. После реформирования нам предлагается вместо 6 ЖЭКов иметь 5 Экономии да, да. экономии нет, потому что фонд заработной платы с 2 миллионов увеличился до 4, численность возросла с 48 человек до 84. Ну, мы не видим смысла вообще рассматривать этот вариант как, как вариант. Мунистская влада запропонировала саме 5 жеки оставить. На да. 6, как сказал заступник, 5 5 жеков, угу. так. Второй вариант реформирование административного персонала и соединение из шести ЖЭКов 2 дает такой результат. До реформирования штат ПЖРЭО составляет 540 человек. Фонд оплаты труда 22 миллиона 522 тысячи 393 гривны. После реформирования штат составляет 548 человек. Фонд оплаты труда уменьшается до 21 миллиона 340 тысяч 826 гривен. Сравнив эти цифры, мы видим, что вариант реформирования дает нам экономии 5%. То есть, э -э, заэкономят желтоводцы всего 20 копеек? Да, с предложенных, Так, с запропонованных 3. 3 То есть, после, после так называемой реформы э желтоводцы смогут сэкономить 5% э от оплаты за коммунальные услуги, что составит в среднем 20 копеек. Э -э то есть... Стремление и желание руководства ПЖРЛ и местной влады в реформировании структуры ЖКХ выражается и цена этому стремлению ровно 20 копеек. А как так вышло, что то кількість джеки скорочується, а вот штат на, навпаки стає більше? Можно я добавлю здесь немножечко из анализа тоже? Почему такая цифра? Если они админ аппарат немножечко уменьшили в Пржерево и уменьшили немножко заработную плату им, как мы угу. оглашали уже, а они дальше в подразделениях. Вот, например, возьмем, возьмем, ну, допустим, Дельница благоустрою. Ну, вроде штаты все те же, те же, те же идут, что и в предыдущем они предоставляли проекте. И плюс они здесь добавляют слесарь-сантехник единицу добавили, электрик добавили. А еще самое главное, что понесло, если дворников было в первом проекте, ой, на сегодняшний день действующих 113 человек в штате, по проекту предыдущему, что они первоначальному сделали 125, а в новом проекте уже, который предоставляют на сегодняшний, на сегодняшний день, аж 161 человек. Вот оно и несет большую сумму, оно резонанс идет, значит, между первым, ой, между админаппаратом аппаратом пширелло. Да, они вроде красиво здесь делали, да, поубавляли, аж на 956 тысяч в год, вроде как на миллион они убавили, но они этот миллион добавили здесь, в подразделениях, а они Залей. добавили новые ставочки, они добав добавили новые штаты, но зарплата в принципе осталась прежней, как и в предыдущем проекте. А какие еще изменения пропонует Влада у своему проекте, вот по подразделах? По каждому подразделению можно сказать. Допустим, в подразделении управления предполагается от расчетной, под повышение тарифа от расчетной численности населения в 50 человек остановиться на цифре 36,5 человек. То есть предполагается сокращение в 13 человек. Но вместе с этим предполагается увеличение рабочих ЖЭКа на 22 человека, соответствующим увеличением фонда заработной платы. Кто-то будет дворник и так? Да, если в первоначально в нулевом, так скажем, варианте предполагалось в штате иметь 125 дворников, то после так называемого реформирования их заложено 159. Сокращение управленческого персонала проводится исключительно за счет бухгалтеров, то есть вместо запланированных 13 человек. Ты что, зараз працюет 13? Нет, сейчас в ЖЭКе э, работает 14 бухгалтеров угу. всего. То есть 6 бухгалтеров работает в ЖЭКах и 8 бухгалтеров работает непосредственно в управлении. В расчетном тарифе, который нам предлагается угу. сейчас, их заложено уже 13 человек. И в результате реформирования из 13 получилось 7 бухгалтеров. То есть фактически бухгалтера все останутся на месте, но это уже представляется э, общественности как проведение реформы. Здесь еще, конечно, планируется немножечко уменьшить заработную плату работникам Управление. управлению, да, уменьшить заработную плату, ну, незначительно. На 10%. То есть, ну, не будет, допустим, ведущий инженер получать 5400 гривен, а будет получать 5045 гривен. То есть вот примерно такой порядок изменения цифр, предполагается. А какие если скоротятся, или взагали ликвидуете их все остается так само. Меняется. Вот они добавили в новый проект дельницы осветления мест. У нас его ее не было. У нас сильно много э, предприятий паразитов сидит в э, тарифе в нашем. Это такие предприятия, как дополь, дополнительные платные услуги. Они сидят. Штат сидит в наших тарифах, но мы их содержим, и они за счет нас предоставляют нам услуги. Дополнительные, платные. Зачем оно нам? Не нужно. Такие предприятия, как Турбаза. Почему мы своими тарифами должны содержать ту турбазу, правильно? Почему общежитие мы должны содержать, озеленение и прочее, прочее, прочее? Вот эти все предприятия, паразиты, которые заложены, которые тянут у нас 88% накладных расходов, они сидят в тарифах наших, и поэтому тарифы. Если мы уберем, ну вот как коллега сказала, наш э, представитель, да, сократить админаппарат, если у нас уважаемый наш Тарасенко Василий Вениаминович рассказывал, меньше слов, у него девиз был, меньше слов, больше дела. Так давайте будем переходить от слов, от этих бумажек к делу. Сократите админ Не, на, не так, как вы сократили там 3-5 человек. Сократите на 30-40%, да? Ощутимо? Ощутимо. Уменьшите оклады не на 3 рубля, на 50 Посмотрите, в Верховной Раде Яценюк сказал, мы сократили админаппарат на 10 Мы сократили эти э, зарплаты депутатам на, до 5 тысяч. А почему у нас уважаемый Кудрявцы должен получать 11 тысяч оклада? Он свой оклад не сократил, не унизил ни до копейку, не снизил. Жеки сделать отдельными участками без админапарата. Зачем нам админаппарат? Высвобождаются до должностные оклады административных этих ставок. Сделать среднее звено. У среднего звена, извините, оклад 6 тысяч не будет. У него будет оклад 3 тысячи, потому что он будет там, ну как он значится будет, мастер, чи, бригадир, чи это, но он не будет начальником. А скилки, такая кильки спотребна, противник кифекла уважает? Конечно. То, кто такая кількість, яку я надо, треба Ее можно оставить, но не с такими окладами. Сделайте вот еще дальше, пересмотреть категории и разряды по работам, которые не требуют специ... высокой специализации. Зачем они закладывают, допустим, бухгалтер высшего разряда? Что там, разноску какую-то сделать, обязательно надо это, если они сократят этот? разряд или категорию, значит, естественно, уменьшится зарплата. Дальше. Ну вот то, что отделить предприятие паразит, это вывести коммунальные платежи на отдельный банковский счет, чтобы можно было получили, оплатили жители свои коммунальные услуги. Они зашли на отдельный расчетный счет, и они, можно будет проконтролировать, видеть их, что мы имеем да, с этих денег. И можно распределять, кому ж сколько. Василий Вениаминович тоже, у него были в предвыборной кампании такие предложения: значит контроль за качеством выполнения услуг предприятий ЖЭКа. Где мы смотрим, как мы можем проконтролировать качество? Если деньги идут в общую казну, куда эти деньги идут, неизвестно. Качество, как мы должны проконтролировать, как они предлагают домовые комитеты? Да не будут, они не задержатся, домовые комитеты, потому что у них нет никаких полномочий. Вот они это прекрасно, заведомо они знают, что жители неактивны. И по примеру даже Кривого Рога, где ездили тоже наши представители, нашей инициативной группы перенимали опыт там вот этих работ и в этих предприятиях и которая была домовым комитетом она два года боролась у нее не было никаких полномочий чтобы она какие-то никаких рычагов да и они перешли на сферу осбб и теперь они подняли из руин свои города ой свои дома и теперь они ну образцовые дома стали а у вас уже есть какие-то модели, ваши властные реформования? Да. да. Есть несколько моделей, они будут презентованы на следующем заседании, которое назначено, ну, еще дата точно не установлена, ну, предполагается на следующей неделе. Там будут презентованы несколько моделей. Ну, мы видим выход из такой создавшейся ситуации с нашим, нашим жилым фондом, с нашим... качеством предоставляемых услуг в ЖКХ мы видим только в создании либо ОСББ, либо независимых частных ЖЭКов, компаний, ну, назовите их как хотите, которые будут не управляться из центральной какой-то власти, да, а будут регулироваться взаимоотношения непосредственно с потребителями услуг. Кто же будет контролировать эти приватные жеки, если вот а будинковые комитеты вы считаете неэффективными? Житель. То есть я, э, как одной одни да. квартиры, буду посреднюю да, сама да, выбирать, да, кого да, да. я хочу объединять. Нет, нет. Нет. нет, конечно, нет. Каждый житель, каждый житель квартиры не сможет выбрать. То есть мы здесь должны Извичай. объединяться, да. То есть ОСББ это э, объединение властник, спевластников будинку богатоповерхового. Мы нанимаем на работу, допустим, управляющего или выбираем его из числа жителей дома. Это на усмотрение жителей жильцов дома. И мы, как жильцы этого дома, сами будем выбирать, в какой компании нам заказать уборку территории, а в какой компании нам заказать ремонт кровли. И если нас будет удовлетворять качество таких услуг, то мы будем продолжать этому же дворнику платить такую зарплату. Если нам будет не нравиться, как он это выполняет, мы просто будем нанимать другого дворника. То есть это простые отношения, конечно, рыночные. Наши жовтоводцы не очень активно приняли идею с будинковыми комитетом. а вы считаете, что ОСББ они будут створювати? А здесь вариантов немного, здесь вариантов всего два. Или создавать, или не создавать. Если мы не создаем, мы продолжаем бороться с ветряными мельницами, с ЖКХ, рассматриваем очередную э, реформу. Ну, это же реформа не проходит в один день. То есть мы не сможем в один день организовать 450 ОСББ в городе и мгновенно все перейти. То есть, конечно, это будет создаваться постепенно. Останутся жеки как альтернатива. В том виде, Пусть в, котором, в котором они Пусть сейчас существуют. Да. У нас блокирует, блокирует администрация города в создании вот этих новых каких-то предприятий дополнительных. На базе своей они сделают нам дополнительные платные услуги. А почему вы на базе, на своей базе создаете эти платные услуги? А почему вы не не можете э, дать возможность, чтобы кто-то, какой-то Ваня, Петя, Гриша создали свою фирму и предоставляли эти услуги со своим штатом, не с нашим штатом, что они закладывают 130-140 там человек в этих это, mm -hmm. и мы их содержим, и они же нам платные услуги предоставляют? Но не абсурд? А в итоге и итог то получается один и тот же. Эти 20 копеек, что они нам предложили с новых вот этих тарифов с проектов, да это смешно, понимаете? Народу скажи, они засмеют. Так вот, наверное, надо от слов, как Василь Веньями сказал, переходить к делу. Но мы хотели эти цифры огласить э, не сколько для того, чтобы показать, э, показать какая. Ну, какая тенденция, то есть какой порядок был реформирования, сколько для того, чтобы сказать, что ни руководство ПЖРЭО, ни наши местные власти не намерены существенно реформировать структуру ЖКХ. Да. С нашей точки зрения ситуация на коммунальном рынке изменится только тогда, когда система ЖКХ перейдет от монополиста к рыночным отношениям, когда жители города смогут сами контролировать э, качество выполняемых услуг, количество этих услуг, сами выбирать эти услуги. Э, мы считаем, что э, нам нужно в корне, менять, в корне менять структуру. То есть, может быть, это будут частные ЖЭКи, может быть, это будут э, э, какие-то компании, которые будут создаваться независимо. То есть, нам нужно уходить от э, монополии ЖЭКа, э, Просто к ключним отношенням. Ну що ж, ми побачили, які моделі пропонує влада. Почули думки ініціативної групи з цього приводу. Конкретні народні моделі реформування ЖКГ ми побачимо трохи пізніше. На все добре.